Приветствую вас, уважаемые зрители. С вами я, Ведьмак. Это прохождение игры Divinity Dragon Commander, третья серия. И, как всегда, начинаем мы с большого такого вступления из разговоров с нашим экипажем, с нашими гостями на корабле. It would seem Edmund has come back from his inspection duties among the imp armies already. I had expected tales of mayhem to precede his reappearance. In fact, I bet Henry, the lizards and imps would be at war as soon as he set foot among them. But no. All the better, of course. Though a little disappointing. Все с тобой ясно. Мадам, что нас ждет в тронном зале? Commander, I am pleading here today on behalf of a dwarven miner who was cruelly left to his fate by his own kindred. An incident in the mines cost him his leg, and he is too poor to pay for a proper prosthetic one. Henry, your own general, could afford impish machinery, but the dwarves, who easily could as well, will not provide for their stricken fellow. Well, I say they should. Понятно все с тобой. Хочешь, значится, чтобы мы заплатили какому-то там товарищу за ногу. Так, почему у меня с импами упало? Отношения? Я вот совсем не уверен. Ладно. Так, с дворфами 45. Да. Что скажете вы, скелеты? If this misbegotten dwarf lost a leg, he probably took... Так, пошел в задницу, фанатик. If the state should pay for each and every work accident, for every broken nail and broken leg, we'll be paying through the nose, and it's your finances that'll be crippled. Mark my words, Commander. Listen to that bleeding heart, elf. Понятно. Ну, это было ожидаемо, что гномы не захотят платить. Oberon's tale is a shocking one, Commander. If this miner suffered such a dreadful injury while working, then the mining corporation in charge should pay for his treatment. And if they won't or cannot, then yes, the nation should. Ну, возможно. You mean to say our scientists will have to pay for each and every limb, ear or eye they lose doing their research? But they'll learn to be careful. Perish the thought. Я тебя не понял. Ну, короче, я согласен. Если гном будет ругаться. Но ничего, мы разберемся, кому восстанавливать конечности, кому не восстанавливать. Так, с этим разобрались. Так, ну что скажешь? No doubt you rejoice at my swift return from the land of imps, that borough of blight, that cistern civilization. Как же ты их ненавидишь. Return to my glorious heights. The gods I'd thank if I believed in any. Do forgive me if I appear exceptionally smug today, but I was very flattered, you see, to witness how my reputation precedes me even into the very crevices of the world. The imps had heard of my approach and my modicum of resentment for their rituals. I was therefore pleasantly surprised to be greeted with a cordial handshake, no more. Странно. Yes, he was rather an agreeable chap, as a matter of fact. The High Priest, I mean. After the military inspection, we played chess and talked philosophy the night through. It goes without saying I won every game and lacerated his logic like an eagle its prey. But he was not as devoid of all intellect as I had expected his entire species to be. A comforting thought, somehow. Knowing you trust them to strap explosive engine. Так вот почему импы не очень довольны были, да? О, тут как оказался. Frightfully boring folk, those lizards, Commander. That general of yours held our high priest hostage with board games and chatter. Our engineers built a great tower just to blow it up again. Да ладно, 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 успокойся, блин. Ну, что вы такие зануды? What a win you scored, Commander. Wish I were a dragon sometimes. To burn and battle like you... The situation is pretty bleak, I'd say. But look at it this way, Commander. Means we can only do... Давай, расскажи о других. Which one do you have in mind? Генерала. He's a slimy kid who happens to excel at warfare.
I once met a lizard who went to school with him when he was but fresh from the eggshell. Told me he'd always been like that. Smart as a whip, but a loner too. Hopelessly assured that he is better than everybody else and has 10 brains for every one that we have. Worst part is, he may well have. But don't you ever tell him I said that. Which one? Новая про Кэтрин. Even Ice Queen, if you ask me. Already called me names that'll make your mother blush. Just because my eyes lingered a little along those curvy shapes of hers. But I'll defrost her yet. In the meantime, we've got a cunning strategist on our side. A veteran of many a battle who has yet to learn the meaning of defeat. Which one do you have? Well, I figured that between me and the prissy brigade that Catherine and Edmund form, someone a bit more down to earth would be a welcome addition to the group. And let me tell you, if someone likes to go down, it's Scarlet. Ладно, ладно, с тобой все ясно. Так, давайте заглянем к нашему бородатому пророку. Praise be that I know more than 100 languages older than mankind itself. If not, these books would mean very little to me indeed. Давай, расскажи мне, что за Грумио голоса слышит? Не к добру это. There's an explanation for that, but I'll reserve. Ах ты хитрая сволочь. Ладно, давайте мы с вами немного покачаем нашего драгона. Так, вампир. Пассивная способность. Мне кажется, довольно хорошая штука. Надо ее выбрать. Луч силы. Гида. И давайте гиду прокачаем. Неплохо, на мой взгляд. Так. Продвинуться по сюжету. Ясно. Так, ну все, мне больше ничего не хватит. Пока, пока сойдет. Так, ну все, давайте разбираться с нашим положением на глобальной карте. Итак, что у нас с положением дел? Так, здесь у нас войск осталось немного. Надо бы подстроиться. Закажем танк, порох, блин, не хватает, смотри-ка. Ну, допустим, ладно. Так, что у меня в этом транспортнике? Ни хрена, да? Вот это место надо захватывать. Как пить дать. Поэтому давайте сгрузим. Хватит нам, интересно, или нет? Давайте попробуем. Вражеская страна защищена. Чем выше уровень обороны, тем лучше подготовлена страна к вторжению противника. Та, а, 100%. Тогда не будем. Видите, вот у каждой страны есть такая вот циферки, имеющие некоторые значения. Вот это вот 100% означает, что несмотря на то, что показано, что здесь всего 3 солдата, их будет, скорее всего, штук 6 или 9 на самом деле. То есть за счет вот этой вот защиты увеличивается количество реальное войск. Соответственно, атаковать это место на самом деле бесполезно. Мы, скорее всего, проиграем. Такая вот загогулина. Так, что у нас здесь? По защите 0. Давайте нападем на вот это место. Попробуем. Но я сохранился перед этим, так что, в принципе, поехали. Блин, они танки исследовали. Это плохо. Угу. Я не разгрузил! Кретин. Так. Давайте загрузимся. Вот. Я не разгрузил войска, и у меня в результате только один транспортник оказался несчастный на поле боя.
Да какого хрена творится? Так. А, я еще могу что-то построить, да? И шамана. А на шамана не хватает. Ладно. Два хода. Ну, допустим. Так. Работает, работает. Да. Не очень хорошая ситуация. Вражеские разрушители, у них нет разрушителей. Так, я поведу войска в бой. Навык дракона доблесть. Будем воевать с бомбардировщиками. Даже, наверное, без... А, блин, как тебя выбрать-то? Будем воевать вот так. И что мы возьмем с собой? Так, вампир обязательно возьмем. И гида, естественно, не зря же ее прокачивал. Ну, собственно, все. Be built in a jiffy. All is ours for the taking. We need more recruits, Commander. Да что ты? Так. Construction in progress. Слишком много войск у него, падла. Battle forge completed. Ошибись, чё. Your unit will roll out momentarily, Commander. Так, нет. Unit is being manufactured, Commander. Your unit will roll out momentarily, Commander. Anti-ground turret completed. Field duty, eh? Sure, there's an interesting case. Так, вот так я. Unit is being manufactured, Commander. All oiled up and ready to go. Grenadier, fresh from the barracks. No mountain can stop us. In a straight line now. Your unit will roll out momentarily, Commander. Понеслась. Попробуем отбить здесь что-нибудь. Так, давайте-ка скучкуйтесь, пожалуйста, чтоб не помереть поодиночке. И сейчас мы еще дождемся дракона. Зараза. Больно бьют, а? Так, норм. Давайте попробуем здесь обосноваться. А мне там, конечно, с бочины уже заходят. Давайте пока... Здесь... Попробуем отбиться. Пошли вон, гниды. Давайте уже захватывайте, ну.
Anti-ground turret completed. Давай, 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 давай. Construction in progress. Так. Да, блин, сколько же вам рекрутов-то надо? Блин, без бомбардировщиков я бы здесь вообще ничего не сделал. Так. 30 надо рекрутов. Ой-ля-ля-ля-ля. Так, ну это у него основная база. Можно, конечно, попробовать что-то сделать с вот этой. Ну что? Recruits, да, блин. Сколько ж вам рекрутов-то надо, ёлупало. Так, ну, там целое войско уже нас ждет. Нехорошо. Вообще, давайте отправим одного бомбардировщика. Уничтожим там все, что есть. Потому что это не к добру. Конечно. To the death. Да, зашибись. Вот это вот что за хрень, ничего непонятное. Но, видимо, это неактивное здание. Так, я смотрю, тут кто-то охреневать стал. С юнитами. Поэтому сейчас мы быстренько устроим массакр. Так, блин. Вот это уже плохо. Так. Тихо. Блять, не успел. Ну что за... Охренеть, они тут наплодили. Говна всякого. И уже построили вражескую турель. Да вы чё, блин, охренели, что ли? Да кто меня убил-то, я даже не понял. Назад отойдите. Капец. Вы чё творите, гады? Так, тут уже убивают меня, да? Ладно, пока уберем. Че у нас здесь построилось хоть что-то? Алин, у меня же ни одного шамана нет. Плохо. Your unit will soon be ready. Так, надеюсь, вот этого хватит, чтобы захватить это место. Круто. Construction underway, commander. Construction in progress. Ох, сейчас меня изнасилуют. Так. Сволочи, убью всех! Так, сломали, но частично я их потрепал. Давай!
падлы, сдохнуть всем, сдохнуть. Underway, Commander. Your unit will roll out momentarily, Commander. Так, ресурсы. Мне нужны ресурсы. Пока ничего не будем строить. Чего хотели? Выход с другой стороны, гады. Так, ребята, ну-ка обратно. Так, чего вы туда поперлись? Кто вас просил? Мудаки, блин. Мне нужно больше хилеров. Блин. Ладно. Понятно, что эту драку мы уже победили, в общем-то. Но. Надо будет посмотреть еще управление в облике дракона, потому что оно какое-то не очень понятное. Unit is being manufactured, Commander. Your unit will roll out momentarily, Commander. Your unit will roll out momentarily, Commander. Death to the false ones. Так. Ну чё, понеслась? Меня вот так всекает. Ну вот и все, собственно говоря. Ну, потери, собственно, ну, собственно, у меня потерь нет. А, это мои потери, да? Блин, хреново. Ну ладно. Отвоевали кусочек. И хорошо. Так, счастье калек обойдется... А, счастье коллег обойдется казне в кругленькую сумму. Генерал поболтал с шаманом импов. Нас еще никогда так не оскорбляли, жалуется Тринкула. Понятно все с вами. Преимущество дракона в войне за ресурсы названо сомнительным и недолгим. Знатность еще не благородство. Дракон увлекся магией крови. Какой магией крови? Ты о чем вообще? Так, мотивация увеличилась на 20%. Каждый ход вы будете получать на 5 единиц золота меньше. Стервы! Обокрали, обобрали. Так, ну и ладно, давайте на этом, значит, все на сегодня. С вами был я, Ведьмак. Большое спасибо за просмотр. Подписывайтесь, комментируйте, оценивайте, приходите завтра. Всем пока!